Итак, упражнение, которое мы выполним из диагональной планки спиной к точке крепления, будет называться жим от груди. И выполним мы его в диагональной планке. Итак, для диагональной планки, для этого упражнения используется средняя длина стропы. Мы вкладываем ладони в рукояти, вытягиваем руки вперед, проходим назад руками и принимаем стартовое положение диагональная планка спиной к точке крепления. Отталкиваемся плюсами от пола, темечком тянемся вверх, делаем глубокий вдох и вспоминаем принцип осевого вытяжения и натяжения всех структур тела. Темечко тянется вверх, ноги вниз, вдох спиной, расширяя задние и нижние ребра. А с выдохом передние и нижние ребра погружаются внутрь. Вот такая планка. Итак, для этого положения мы вспоминаем очень важный принцип организации головы, шеи, плеч, потому что сейчас будет работать интенсивно плечевой пояс в очень специфической фазе. Это отведение горизонтальное и сведение. Мы делаем внешнее вращение плечевыми костями, плечи прям встраиваем, прям вкручиваем в грудную клетку. Лопатки собираем вместе и ключицами расширяемся вперед. То есть нам нужно сделать, еще раз напомню, это очень важно, нам нужно сделать вот такое вкручивающее движение плечевого сустава в центр, плечо опустить и лопатку немного привести к центру, застабилизировать плечевой сустав, плечо-лопаточный ритм наладить. И в этом стабильном положении только за счет ключицы, да, разворачиваясь за счет ключицы, а не за счет плечевого сустава. Видите? Плечевой сустав пошел, да? Это очень негативная, неправильная фаза выполнения. Только за счет ключицы открывать себя в этом положении и сжать в нижней фазе. Вот это запомните, пожалуйста. Итак, поехали. Первая фаза движения. Застабилизировались, затылок толкнули назад. Первая фаза движения. Руки отводятся в стороны. Во второй фазе движения выжимаем себя вперед. В первой фазе руки отводятся в стороны, и локти с плечевыми суставами находятся на одной линии. То есть не заваливаются вот туда-назад. Плечевые суставы не проваливаются вниз, и локти слишком не уходят назад. То есть стабильность сохраняем в плечевом суставе. И в нижней фазе выталкиваем себя вперед. Опять вдох. И на выдох выталкиваем себя вперед. Напоминаю, что это жим, и очень важно в этом жиме, чтобы вы работали максимально вот в этой нижней фазе. То есть вот он выдох, сюда работаем, здесь сокращаются мышцы груди. Выдох сюда, жим от груди, поэтому рабочие группы, мышцы-агонисты – это мышцы груди. Да? Опять вдох и выдох, выдох сюда выжили, вдох и выдох. И для того, чтобы работа была более глубокая в этом движении, такой лайфхак добавлю вам, чуть-чуть будем сгибать чуть грудной отдел. Видите, вот это нейтральное положение, да? Вот это нейтральное положение. А мы чуть-чуть сгибаем для того, чтобы мышцу груди чуть-чуть в этом сгибании, что сделать? Укоротить. Видите, сгибается, когда грудная клетка, мышцы груди укорачиваются. Когда грудная клетка в нейтральном положении, мышца сохраняет свое нейтральное, ровное положение. Поэтому в жиме допускаем, разрешаем чуть-чуть выходить из нейтрального положения ключиц и лопаток и чуть-чуть дожимать. Да, вот таким образом грудной отдел. Рассмотрим основные ошибки. Во-первых, ошибки, связанные с положением поясничного отдела тазобедренных суставов, здесь будут ошибки, связанные с нестабильностью плечевых суставов и избыточной выворотностью плечевого сустава назад и с передним наклоном головы. Давайте их рассмотрим. Итак, принимаем исходное положение, становимся для этого упражнения в диагональную планку. Значит, первая ошибка, самая критическая, я уже ее указал в основном исполнении, но все равно подчеркнем. Когда избыточно локти уходят назад и вверх, вот так вываливаются, прям грудина вываливается, и плечевые суставы становятся очень уязвимы для травм.
То есть вы добавите, если к этому упражнению дополнительного веса или перейдете, например, в более нижнюю фазу, можно получить травматизацию, если у вас не тренированные, да, связки. Да. Итак, и сухожилия. Давайте я еще раз покажу, как вот неправильно, как мы не хотим делать. Мы хотим больше в этом движении, вот в этой фазе, вот смотрите, мы хотим больше в этой фазе расширять ключицы. То есть вот ключицы, здесь ключицы, а не оставлять как бы грудную клетку в сгибании и вот так вот выжимать себя плечевым суставом. Вот это травма 100%. А вот это, да, помните принцип выравнивания рук? А вот это не травма, это правильное корректное положение. Ключицы открываются, и потом растягиваются грудные мышцы, и потом, когда совершается жим, они сокращаются. Дальше, голова. В сгибании может уходить избыточным. То есть вот так вот человек в наклоне может делать. Ну что, классно, но шея недополучает стабилизацию. То есть мы не тренируем мышцы шеи и грудного отдела. А шея для нас очень важна, как такой системообразующий важный элемент в осанке. Очень важный. Вы не поверите, насколько он важен. Итак, дальше. Теперь с точки зрения потери нейтрального положения, человек может, например, провисать вот так, в поясничном отделе избыточно разгибаться, или наоборот, уходить тазом назад, сгибая тазобедренные суставы. Ну, в этом положении ничего плохого нет, да, ничего страшного, если человек так будет делать. Он просто не будет оптимально вовлекать мышцы живота кора в работу, а вот когда поясница в прогибе находится, вот эта фаза для поясницы травмоопасная. Избегайте этих ошибок и делайте максимально корректно.